Привет, и сегодня мы будем строить проект метель. Погнали искать поле. Как мне кажется, это подойдет. Да. Так, ребята, какой можно сделать пол? В принципе, давайте заходим в строительство и ищем. Хотя тут тоже что-то может быть. Ну, точно не знаю. Ну, можно из досок, например, из древесины сосны. Из темного дуба лучше. Так, темный дуб. Все, ребята, ставим. А пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. За проект Метель все-таки надо подписаться. Да, это очень серьезное дело. Вот, его будет немножечко сложно строить. Да. Ой, так, не туда досечку поставил. Так вот у нас будет идти. И я думаю, вот здесь вот уже будет заканчиваться пол. Но у нас же есть еще другие комнаты, поэтому время идет много. Вот, а ты пока пиши в комментариях, что можно еще добавить в этот проект. Окей. Пока строим, пока все нормально. Что такое? Ну ладно, окей. Так. Так вот. Делаем дощечки, дощечки, дощечки. Дощечки, дощечки. Тоже ставим, ставим, ставим. Теперь нам надо сделать такие стены. Из чего? Давайте, ребята, по-моему, подошел бы блок. Так, где он, где он? Не забыл, как он называется, только... Может быть, он здесь. Может быть, да, кстати. Нет. А, вот. Полированный андезит. Так, сейчас на русский переведем. Так, убираем сообщение из ТикТока. Поле. Вот он. Диорит. Вот, андезит. Все. Полированный андезит у нас есть. Окей. Где-то тут у нас будет дверь уже в ванну идти. Так. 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 Вот так вот. Строим стеночки. Вот тут у нас примерно будет клетка. А где-то тут уже будет дверь маньяка. Может быть... Нет. По-моему, лучше вот тут. Я так думаю. Ну, я так думаю, ребята. Кстати, иногда кирпичи попадаются, ребята. Поэтому кирпичи нам надо взять. Окей, сейчас возьмем. И варя кирпич уже у меня. Так, помню, тут должен быть столик. Так, сейчас вот так вот строим. Надо сейчас дверь еще поставить. А его комнату, кстати, не обязательно делать, я думаю. Да, дверь просто поставить, типа, и все. А куда дверь открывается? Она вроде... Надо вообще подумать, какая дверь у него там будет. Темный дуб. Может, это подойдет. Во! Оно так вот открывается.
По-моему, эта дверь очень даже подходит, да. Ребята, она сильно подходит уже. Ребят, я только что поставил клетку, думаю, как делать стеллаж. Смотрите. Дверь для этого надо будет перенести на эти блоки. Здесь она будет стоять. Вот так вот. И получается, вот тут стеллаж. Блин, в 2 блока он должен быть. Окей, опять переносим. Просто я сразу же не подумал, что может быть 2 блока. Так. Давайте... Почему бы ковром не постелить, в принципе, да. Ой, какой желтый ковер. Мне нужен светло-серый. Давайте попробуем. Вау! По-моему, круто смотрится. Да, очень даже круто. Так. А что? А тут даже ничего нельзя поставить, да? Ребят, давайте проверим. Что можно поставить? Например, просто кварцевый кирпич. Нет, он не ставится. Блин. А что делать-то тогда? Эх, ладно. Справимся, я думаю, а пока будем строить стены. Ребята, стены готовы. Сейчас будем делать потолок. Ребята, потолок готов, но мне надо поставить факела. Окей. Нет, смотрите. Вам скам появился. Вот фонарь, типа... Там же фонари, а не факела. Вот, типа, один фонарь на секунду. Ну нет, тут же еще окна есть. Смотрите. Так вот мы ломаем. Сверху у нас... Ага, нужен полированный андезит. Я прям выбросил. Ну ладно, сейчас что? Найдем. Вот. Стоп. Какой андезит-то, а? Это не андезит. Ой, это совсем не андезит. Вот андезит. А тут сделать окно. Так. Смотрите. Нужны обычные окошки. Вот они у нас. Вот просто обычные. И нужны еще таблички. Смотрите. Сейчас. Вот такая табличка. Мне стекла убрал. И вместо серого бетона. Так вот. Ой, табличка не нужна нам пока. Стекло так ставим. Таблички проставляем. Потому что так будет лучше.